Добрый день. Очки только снимем. Мы, наверное, так же, как все присутствующие коллеги, очень рады, что мы через год разлуки встретились. Это уже хорошо, приятно. И мне особенно понравилось, когда наши дорогие коллеги за президиум сказали, что к нам можно в любое время войти с любой проблемой. Если народ слышит, мы этим делом воспользуемся. Проблемы возникают, поэтому их надо решать оперативно. Я согласен. Нужно даже не то, что оперативно, а точно совместно решать. Но да. Оперативное, да. Я согласна. Да. Теперь я бы хотел подчеркнуть просто пару моментов, потому что можно говорить много, но после перерыва мы начинаем работать, а перерыв у нас был 3 года, по сути дела, так ведь? Поэтому на чем бы я хотел заострить внимание. Первое, чтобы мы начинаем работать сейчас в новом составе, в новом качестве, чтобы мы вышли на другой уровень по выработке конструктивных предложений и их доведению до реализации. Чтобы у нас не получилось так, что мы приняли решение, рекомендовали, и как мы до того периодически бывало, рекомендации добросовестно отправили в муниципальное образование, они там благополучно осели. И в этом отношении я хочу привести конкретный пример, то, что товарищ выступая сказал, что у нас в Московской области создаются различные центры, татарско-мусульманские и так далее. Есть Центр национальных культур и Интернациональный дом дружбы, который находится в Пушкино и в Дубне. Я хотел бы особо заострить внимание, потому что на самом деле по государственной национальной политике инфраструктура, она включает создание центров национальных культур, которые являются, скажем так, я бы сказал так, центрами координации всей воспитательной работы, касающейся межнациональных отношений. В этом ценность. И поэтому хотел бы еще разок заострить внимание, что мы в течение многих лет, а я уже на таких заседаниях уже участвую почти 15 лет, и многократно мы заостряли внимание на том, что надо создавать такие центры, надо. И получилось так, что в 2003 году возник первый, у нас Татьяна Николаевна, руководитель центра, присутствует здесь, татары и украинцы выступили инициаторами, и центр успешно работает. Потом в течение 10 лет, которым я занимался лично в Дубне, мы в 2013 году открыли в Дубне Центр национальной культуры. Причем примером стал именно Дом дружбы, который Пушкина, куда я привозил представителя администрации. Скоро будет 10 лет нашему центру. Значит, если мы каждые 10 лет по одному центру будем открывать, мы в нашей жизни можем не увидеть создание системы. Поэтому есть ценные предложения. Взять это дело под контроль, не просто рекомендовать. Есть наработанный опыт, реальный опыт. Тут глобальные затраты не нужны. Есть опыт работы, опыт организации. И эту систему запустить по всей области, чтобы мы ежегодно говорили о том, что у нас уже сейчас 10-15, в конечном итоге создать ассоциации домов дружбы и так далее, которые бы работали на местах с населением, начиная с дошкольных учреждений, школы и так далее. Опыт такой нарабатывается. Поэтому это первое предложение, на котором я заостряю внимание. И чтобы еще более конкретизировать, у меня есть такое предложение. Организовать для представителей администрации муниципальных образований Московской области ознакомительные встречи на базе Дома дружбы города Пушкина и Центра национальной культуры города Дубны для представителей. Если мы проведем такие вещи, лучше, говорят, раз увидеть, чем 100 раз услышать. Это первое. Второе. Взять на контроль процесс создания таких центров, периодически запрашивать в администрации заседания консультативного совета, информирует участников об этом. И, наконец, в дальнейшем ввести в практику периодическое проведение семинаров для руководителей ЦНК как центров координации всей межнациональной работы в муниципальном образовании. Поэтому эти конкретные предложения, которые исходят уже, исходя из прошедшего опыта. Поддерживаете? Второй вопрос, на котором я хотел бы сделать акцент, опять же, выйти на качественно другой уровень по взаимодействию нас как общественности и с руководством, как вы руководство. Я с чего я начал, то, что вы сказали, очень приятно, потому что на самом деле могут возникнуть проблемы, и мы вышли, а кто будет оказывать содействие. И в этом плане я опять же приведу конкретный пример. Значит, у нас мы уже где-то около года занимаемся в Подмосковье, в Домодедово, и есть прекрасный парк, который называется «Парк пространства детской мечты». Создал его
ученый, за счет того, что брал кредиты и так далее. Но ситуация так сложилась так, что банк вливался с другим банком и так далее, кредиты накопились, его подвели под банкротство. Но этот парк – сказка. Я там сам был. Мы там проводили молодежные форумы, проводили в этом парке, куда рвутся дети и так далее. И мы обращались и в администрацию для того, чтобы окажите содействие, чтобы хоть сели за стол переговоров, попытаться решить вот этот вопрос. Не удалось по сегодняшний день. Работа идет, подключены очень известные в стране люди. Вот мы занимаемся, и ряд наших активистов, лидеров НКО, мы коллективное письмо писали в адрес губернатора, оно опустилось до уровня Министерства имущества и прошло до уровня отписки трижды. Хотя бы заостряли внимание, дело не в банкротстве, а дело в том, что, смотрите, вот есть парк, воспитательный парк, давайте попробуем найти решение и стандарт решения. Поэтому вот этот вопрос, он остается. Я хочу просто подчеркнуть, что вот то, что мы просим и говорим, оно не на пустом месте. Вот когда начинаешь заниматься этим делом, узнаешь, оказывается, еще в 2017 году указом президента России объявлено десятилетие детства. Кто-то знает об этом, что объявлено десятилетие детства в нашей стране. И в рамках вот этого десятилетия детства там подчеркивается, что нужно создавать такие базы, центры, развивать детский туризм и так далее. И уже принят план был правительства по 2020 год, а вот в январе этого года уже принят план правительства, подписанный Мишустиным уже на остальное время, где тоже отражено, что надо развивать детский туризм, любовь к природе и так далее, и так далее. Поэтому вот есть такие жизненные вопросы, которые возникли, и мы будем продолжать решать, и чтобы оказать содействие вот в этом процессе, потому что это на самом деле уникальное явление. Я могу и видеоролик вам прислать, если надо будет, да, полностью, да. И я предлагаю вот на сегодняшнем заседании принять такое решение для содействия в разрешении проблемы по сохранению парка пространства детской мечты, образовать рабочую группу в количестве из 5 человек во главе с председателем консультативного совета Московской области или его заместителем, поручить ей разобраться в ситуации, оказать возможность содействия и сообщить о результатах на следующем заседании консультативного совета. Состав, тут предлагается, я могу кандидатуры конкретно предложить, но самое главное вот принять вот это дело и взять под контроль консультативного совета. И я думаю, это будет очень правильный подход и правильное решение. Поддерживаете? Фарид Шамилович, у нас есть решение, мы как раз его сейчас распечатали, собирать будем предложения в течение нескольких дней, и обязательно вот эти два предложения надо будет сформулировать, прислать нам, мы в решение добавим и в общее попадем. Да, я прямо сейчас вам оставлю, у меня напечатано. Все. Я на этом закончил, спасибо, чтобы для остальных тоже осталось время. Благодарю.